Все, запускай. На конкурс дети читают стихи для Лабиринт.ру. Бочаров Иван, 5 лет. Город Долгопрудный. Тютчев. Весенняя гроза. Люблю грозу в начале мая, когда весенний первый гром, как бы развесой и играя, грохочет в небе голубом. Гремят раскаты молодые, весной не смолкнет птичий гам, гам лесной, шум на горле, все вторит весело громам.